Мой дед всегда говорил, если ночью кто-то постучит в окно, никогда не подходи. Я считал это обычной страшилкой. Но неделю назад остался один дома. Ровно в 3 часа ночи раздался тихий стук в окно. Я жил на 5-м этаже. Сначала подумал, что показалось. Но через несколько секунд стук повторился. Я медленно подошел к окну, но вместо того, чтобы выглянуть, просто прислушался. Тогда с другой стороны стекла кто-то тихо прошептал: «Не открывай, он стоит у тебя за спиной». Я резко обернулся. В комнате никого не было. Когда снова посмотрел на окно, стук уже доносился изнутри квартиры.